Так, приехал газон с ЕМЗ. Под клапанной крышкой эмульсия. Но основная беда, что из сапуна летел антифриз. Бутылочку специально примотали, чтобы собирать. Антифриз с сапуна. Жуть. Вот сняли голову. Ищем, в чем проблема. С виду пока все цело. А вот и причина сия безобразия. Из-под гильзы подтек антифриз. Попадал и в масло. И полетел он через сапун. Вот такое вот безобразие. Газель, двигатель Каменс. Еще один бедолага с заглушками. Сейчас будем сливать. Смотреть, сколько там налило. Что-то не хочет. Будем сливать. Так. Потек эмульсий. Объем масла в моторе 5 литров. Ведро 20. Ну, где-то половина уже есть. Это не масло, это какая-то уже субстанция. Потекла заглушка. Заглушка антифризная, вон она, прогнила. Антифриз пошел в масло. И вот такой вот случился стресс. Еще раз покажем. Вон она, ржавая дырочка. Здесь еще вот сальничек течет. Сальничек. Получилось, а то работал на эмульсии. И чувствуются небольшие задиры на коленвалу. Это шатунная шейка.
Это коренная. А прям борозда, вот она. Это не есть хорошо. В поддоне эмульсий. И чуть-чуть железной пыли. Но это тоже ничего. Сцепление. Очередная погремушка. И ездит до победного. Корзина. Аж сожрала лапки. И провалились. Вот такой вот беда. УМЗ 4216, снова шестереночка. Шевелится. Вон масло хлюпает, Да, видно. масло хлюпает. Вот это стучит. Да. Но работает ровно все равно. И стучит. Газель Next. Жалоба клиента, что-то щелкает при поворотах. Подняли. Начали разбираться. А тут вот такая вот плюшка. Короче, на что-то они, видать, уперлись или наехали. И рычаг немножко погнулся. Вон наш стабилизатор болты загнули. И согнута ось, колесо раком стоит. А так все хорошо.